каждой судьбе. Мама жизнь подарила, мир подарила мне и тебе. Thank you.
little bee. You are incredible. Yes, I am. I'm incredible. Applause, please. A little squirrel. You are awesome. Yes, I am. I am awesome. Applause. And a little kitten. You are marvelous. Yes, I am. I'm marvelous. And a little sheep. You're amazing. Yes, I'm amazing. A little swallow, you're enchanting. Yes, I'm enchanting. A little fox, you're terrific. Yes, I am. I'm terrific. A little butterfly, you're magnificent. Yes, I am. I'm magnificent too. The lesson is over. We are having a break. Should I? Yes, you should. No, I shouldn't! Everybody should. Of
course you should. I should know. You should know? Саша, ты should. Okay, everybody should. He should. Oh, yeah, shouldn't you? They should. Oh, should they? No, we shouldn't. But we all should. Should we? Of course we do. Of course we should. You are genius. You should. We are genius. We should. We are genius. We should. Teacher of PE, Mr. Wolf. Mr. Wolf is your new teacher of PE. He took part in the Olympic Games in Sochi in 2014. He's got many medals. He's the Olympic champion. Yes, he's the Olympic champion. Wow! Wow! Okay. Who is a little bee? I'm a little bee. Pleased to meet you. Pleased to meet you. Okay. Who is a little fox? I'm a little fox. Cool to meet you. Cool to meet you. Who is a little kitten? Delighted to meet you. Delighted to meet you. Who is a little butterfly? I'm a little butterfly. Glad to meet you. Glad to meet you. Who is a little sheep? I'm a little sheep. Happy to meet you. Happy to meet you. Okay. Who is a little squirrel? I'm a squirrel. Nice to meet you. Nice to meet you. Who is a little swallow? Good to meet you. Okay, I'm happy to know you. We are happy to know you. Let's start our lesson. We don't like PE. Stand up, run. Yes, yes, yes.
there are the kids. Mr. Wolf, where are the kids? There are the kids. Time to go home. I've got a toothache.
I like you.
home. Good night. What are you learning? What are you learning? What are you
practicing? We are practicing bee. What are you researching? I'm researching bee. What are you training? We are training bee. What do you want? We should discuss the rules. Yes, we should. You've hurt me. No anymore. What? No anymore. Okay, let's discuss the new rules. Ручеёк. Let's go to the phone.
Киндрева Елена Николаевна. Я являюсь помощником академического директора и методистом дошкольного отделения в английском клубе. В 2011 году мы запустили пилотный проект под названием «Mom and Baby». Была организована группа из родителей и детей в возрасте от 1.5 до 2 лет для совместных развивающих занятий на английском языке. Малыши вместе с мамами посещали уроки на протяжении 3 лет. Когда детям исполнилось 4.5 года, они начали заниматься самостоятельно, без родителей. А так как взрослые и маленькие ученики достигли больших успехов, нам не очень хотелось развивать этот дружный коллектив. На помощь пришла Харина Ольга Юрьевна, преподаватель и руководитель английской театральной группы для детей от 7 до 11 лет. Она предложила организовать семейный театр.
где дети с родителями могли бы продолжить заниматься совместно, а также выступить на одной сцене. Проект длился 9 месяцев, с сентября по май. Театральные занятия проходили после обычных уроков английского, что очень удобно было для родителей. На момент начала занятий в театральной группе у детей был большой словарный запас. Для этого возраста они знали цвета, названия животных, игрушек, могли назвать части тела, одежду, еду, рассказать про погоду. В ходе изучения слов на эти темы они использовали различные фразы, грамматические структуры и умели задавать элементарные вопросы и отвечать на них. К концу нашего проекта маленькие студенты обогатили свой словарный запас, освоили новые, более сложные лексико-грамматические структуры, стали активно их употреблять в речи. Мы не ставили перед собой задачу подготовить профессиональных артистов. Этот проект – вариант дополнительного изучения английского языка для детей и их родителей, плюс возможность для ребят научиться двигаться на сцене в процессе диалога или под музыку, познакомиться с некоторыми танцевальными элементами, а также азами пения и актерского мастерства. Дети с удовольствием разучивали современные песни на английском языке, учились двигаться под музыку, импровизировать, изображая своего героя. Они также научились правильно вести себя на сцене. И, наверное, самое главное, у них вырос интерес к изучению английского языка. Над проектом работало сразу несколько преподавателей, непосредственно я, Харина Ольга Юрьевна, Гапонова Мария Александровна и Сушкова Василиса Алексеевна. За каждым из нас были закреплены свои обязанности. Будучи преподавателем в этой группе, я разучивала с ребятами фразы для их ролей, объясняла грамматические структуры, использованные в них, повторяла слова песен. Как организатор проекта занималась общим руководством, техническим обеспечением, подготовкой декораций для сцены, атрибутов, которые необходимы были для спектакля. Ольга Юрьевна Харина выступала в этом проекте сразу в нескольких амплуа. Как фонетист она ставила произношение, дикцию, давала фонетические упражнения, работая над каждым сложным звуком, чувством ритма и интонацией. Ребята стали лучше понимать речь на слух, и, что было очень заметно, стали лучше выговаривать слова. Как режиссер и хореограф Ольга Юрьевна работала с детьми и преподавателями над актерским мастерством, сценическими движениями и также танцевальными элементами. Плюс ко всему она написала сценарий, который понравился всем и взрослым, и родителям. Сценарий был написан таким образом, что каждый ребенок сыграл свою роль, и чтобы все дети выступили в равной степени активно. Ольга Юрьевна могла отрегулировать все вопросы, которые касались ее зоны ответственности, пластику, голос, мимику, подкинуть идею актеру или дать возможность развить свое видение образа. При этом она зорко следила за произношением и грамотностью. Также с нами работала педагог по вокалу Гапонова Мария Александровна. Она знакомила наших маленьких актеров с элементами музыкальной грамотности и игре на детских музыкальных инструментах. Разучивала слова песен с детьми и преподавателями, готовила родителей для исполнения партии бэк-вокала, аккомпанировала и готовила фонограммы для выступления. В спектакле принимала участие и преподаватель детской группы Сушкова Василиса Алексеевна, которая оказалась замечательной актрисой. Она очень быстро нашла подход к детям, оказывала другим педагогам всяческое содействие и поддержку в течение всего проекта. В целом могу сказать, что этот проект был очень интересный и дал, наверное, нам очень полезный опыт всем нам. Я благодарна всем педагогам за их работу, остроумные режиссерские и актерские решения, индивидуальный подход к каждому маленькому актеру и за результат, который радует до сих пор. Конечно же, хочу сказать отдельное спасибо родителям за их доверие и, конечно же, маленьким артистам за активное участие и отличный результат. Я был приятно удивлен, то, что в возрасте 5-4 лет дети были настолько самоотдаточны и входили в образ, что это наводило на такие мысли, что все-таки дети участвуют полностью, всецело вместе с родителями. То есть это первый положительный момент.
Во втором, по поводу, как работала с ними, ну, наверное, еще раз повторюсь, что педагоги, которые занимались со мной, в том числе с детьми, знают свое дело и знают свое дело, и все это как бы предполагало хороший результат. Мне очень было весело, приятно, и очень приятно, что детям такая постановка понравилась тоже, как бы они жили этим, участвовали. Английский язык у них, их ставили педагоги, и речь, то есть произношение было очень приятно, и не по возрасту дети разговаривали. Вот это меня очень сильно впечатлило. Этот опыт работы с малышами для меня был первый, значительный, полезный и очень интересный. До этого я не знала, как найти подход к ребятам 4-5 лет, так как в основном работала с ребятами от 8 лет и со взрослыми. Не знала, какую методику использовать. Честно говоря, боялась работать с малышами. Но Алена Николаевна – прирожденный мастер и педагог высочайшего класса. В ходе сотрудничества с ней, наблюдая за ее потрясающими уроками, используя ее методы и приемы, я научилась работать с маленькими и начала получать удовольствие и от процесса, и от результата. Когда ты видишь и слышишь, как малыши звонко смеются, изо всех сил стараются выговаривать иностранные слова, которые часто получаются даже лучше, чем на родном языке, когда они проявляют истинные таланты в актерском мастерстве, поневоле приходишь в восторг, вновь и вновь убеждаясь, что все дети одаренные и что твой труд нужен, и ты здесь не зря. Алена Николаевна объяснила основные методы и приемы, а также психологические основы. И у нас удачно получилось комбинировать методику обучения малышей иностранному языку с обучением ритмики, пластики, элементам актерского мастерства и привитию навыков произношения. Я очень благодарна Алене Николаевне и счастлива, что такой проект состоялся в моем творчестве.